Если хотите убрать посторонние шумы с вашего видео, то попробуйте нашу новую модель, которая изолирует голос для кристально чистого звука. Это новая фича от компании Eleven Labs. Фича называется Voice Isolator. Сейчас покажу, что это не фейк. Кстати, фича бесплатная, и вы можете ее попробовать по ссылке elevenlabs.io. Вот два звука, давайте проиграем их вместе. Оригинал и изолированный. Если хотите убрать посторонние шумы с вашего видео, то попробуйте нашу новую модель, которая изолирует голос для кристально чистого звука. Проверено, работает.